Чудово, особливо коли є люди, які допомагають її здійсненні. свято дитячих мрій це соціальний проект, який покликаний здійснювати мрії, і побажання дітей із будинків інтернатів та малозабезпечених родин. Головна задача проекту це допомогти дітям повірити в себе і в свою мрію. І ми як завжди, не могли остатися безразличними. Добрый вечер. Ну, пытаться, почему вы тут на немає сенсу, тому Потому что все и так, зрозуміло. У вас не бойдужи сердце. У вас есть свой фонд. Чем он занимается конкретно? На сегодняшний день я являюсь главой Международного фонда культурного сотрудничества, программа которого это представление и взаимообмен культур, представление культур других стран мира здесь, в Украине, и наоборот, то есть презентация культуры Украины в зарубежных странах. Но, безусловно, как и любой фонд, у меня есть программы для поддержки молодежи и детей. И ввиду того, что мое первое образование – педагог музыки, и я работала учителем в школе, то, конечно, мне очень близок формат именно поддержки и помощи талантливым, одаренным детям. Хотя нельзя говорить, все дети есть талантливые, все дети есть одаренные. У каждого из детей, у каждого ребенка есть какая-то способность. И то, что, возможно, Чоловік не проявляє способності своїй далі житті. Це вина, нас, або батьків, або воспитателі, або вчителів, які просто не виявили цю способність і не дали їй можливість розкритися. Ну, нещодавно про вас з'явилася дуже цікава новина, що один київський скульптор надихнувся вашою зовнішністю і створив бронзову а, скульптуру Богородиці Діви Марії з вашим обличчям. Взагалі, як сталося, от, як ви познайомилися з цим скульптором і чому саме вас він обрав як образ Діви Марії? Не очень приєднано, що Николай Валентинович знаба он воплотил и поддержал традицию своего отца. И мы знаем прекрасные работы Николая. То есть это и казак Мамай, это и памятник Анны Ярославны во Франции. То есть это те люди, творчество которых оценку творчества которых даст уже история. То есть они однозначно вошли в историю искусства. Средства массовой информации сместили акцент. То есть однозначно Богородица Покрова делалась с иконописных работ, то есть непосредственно с облика икон. И всегда в таких работах должен присутствовать живой человек, для того, чтобы вот скульптура имела дух. То есть имела жизнь для того, чтобы она была, возможно, осовременена. Потому что это не буквально, в смысле слова, канонический лик да, то есть это не, не иконопись, а это все-таки памятник, современный памятник. То есть можно сказать, что это современный формат Богородицы Покрова. То, что время носит свои коррективы. А где он сейчас находится, этот памятник? Этот памятник находится сейчас в Чернобыльском парке города Киева. Там можно его посмотреть, это действительно монументальная работа, 2,5 метра сам памятник, плюс постамент, вес этой скульптуры 2 тонны, и она окружена вот очень красивой мраморной ротондой. Привіт. Ну, сьогодні ми з тобою знаходимося на такому соціальному проєкті, як свято дитячих мрій. Чого ти сьогодні вирішив витратити свій час і приїхати сюди? І мало того, щоб бути ведучим цього це замечательна можливість друг другу допомагати. Вот я уже неоднократно говорив, що наша сила в єдинстві. І допомога друг другу це правильно. Тогда будемо будем як і государство, нація. Як... Ну, в цілому ми будемо укріпляти укреплять таким образом. А акция сегодняшняя это помощь деткам. А я считаю, что, ну, кому детям, как не нам. Справжний музычный виртуоз, тебе знает вся страна. Скажи, пожалуйста, что бы ты побажал детям, которые сегодня малым мрію выйти на сцену, стать, возможно, співаком, співачкой, музыкантом, может, актором? Твои побажания этим детям? Вы знаете, я скажу так, что... Мечтайте, мечтайте, еще раз мечтайте, но есть одно но. Одной мечты недостаточно для, для осуществления цели. Поэтому мечта умножить на работу, получается цель. То есть детки должны это очень хорошо понимать, что нельзя ли уже на диване мечтать, «Ум, я хочу певцом быть», вот, а при этом ходить где-то там болтаться по подворотням и ничего не делая. Э, детки должны понять, что э, тот труд, который они прикладывают, например, да, там друзья могут играть в футбол, и им может быть обидно, идя в музыкальную школу, идя на какую-то спортивную секцию. Но потом, с возрастом, эти дети скажут спасибо своим родителям за то, что они не были, там не гуляли по подворотням, а ходили в эту музыкальную школу и так далее. Работа, работа, еще раз работа, ну... Как ты досягал своей мрии? Как це все от твоего мужики? Из чего началась твоя любовь, твое кохання до музыки? Ну, наверное, с подарка бабушки такого музыкального инструмента, как металлофон. Это маленькая штучка с металлическими пластиночками. И я, значит, брал чайные ложки и по этим пластинкам выстукивал мелодии, которые я уже слышал. То есть, ну, там в возрасте пяти лет я, я мог повторить, в принципе, простые мелодии, которые я слышал. Ну и родители, родители решили отдать меня в музыкальную школу. мені б хотілося від талановитих дівчат почути справжню класну новорічну пісню. Заспіваєте? Давай. давай. дівчата, наші описки для вас. Но ви співали про здійснення А Про що ви мрієте? Мріємо про те, щоб наша, наш гурт став е, талановитий та популярний на весь світ. Ще наша пісня про те, е, про те що ми хочемо, щоб на рік до всіх е, прийшла любов. І ця любов не тільки прийшла на Новий рік, а була кожен день. І це не залежить від нашого е, юного е, віку. Тому що любов може прийти до кожного, і вона в кожному серці. Ви великі молоді дівчата. Я бажаю вам здійснення усіх, усіх, абсолютно усіх мрій. Дякую участникам такого проекта, как Свято-Деячечьих мри. Как часто вы посещаете такие мероприятия? Я скажу, что очень часто я посещаю детские мероприятия, особенно детские вокальные конкурсы. После фан фабрики э, меня начали приглашать в качестве жюри педагога вокала, им да, даже мастер-классы мы проводили. И безусловно, это это что-то другое для меня, потому как я очень мало до фабрики выступала для деток. Они открытые, они готовы все слышать, все все принимать, и это, конечно, ну, очень радует и вдохновляет. Им все всегда нравится, ты можешь только появиться, это уже хорошо. Если ты поешь, это для них просто что-то неописуемое. Какая у вас? была детская мечта. Я хотела стать хореографом, профессиональным хореографом. Я занималась 11 лет бальными танцами, и на протяжении 11 лет я мечтала о том, что я буду хореографом. Ну, как-то так вышло, что судьба повела, что, наверное, мне ближе быть в музыке, но я не упускаю возможность показать зрителю, что музыку можно транслировать как и через голос, так и через тело. Дома ты поддержишь такие благодійні акции, выступать уже на э, проекте свято дитячих мрій. уже не вперше Я под, я поддерживаю всегда э, мероприятия, где я вижу, что ко мне нормальное отношение идет человеческое, и мне приятно с этими людьми работать. Тогда я с удовольствием открыт. Если это в прошлом году была песня, просто песня, то сейчас это идея. И э, они прислали мне, просто они узнали об, этом, об этой моей песне, об этой моей миссии. И прислали мне просто напятая э, на, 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 во время репетиции, они спели. И я смотрел и плакал, и смеялся. Это было просто с ума сойти, как круто. Вот. и тут же мы решили это все оформить как бы вместе сделать такое выступление как часто выступать на благотворительных концертах акциях если честно к сожалению не очень часто я даже не знаю причину, может быть, может быть, потому что я еще не настолько известна, чтобы меня приглашали, а может быть, так как-то ну, такие обстоятельства сложились. Но сегодня я очень рада. И я очень рада, что я подключила деток с собой выступать. А вот давно вы вот придумали такую идею работать с детьми, выступать на сцене? Нет, она вообще получилась очень спонтанно. Мне хотелось, но все время как-то я не могла сообразить, как сделать. Или это сделать шоу театральное, или какие-то танцевальные постановки. А вот недавно моя очень хорошая близкая подруга Леся Патока говорит, обрати внимание, есть очень хорошие детки, Open Kids. И я, как насмотрелась их видео, всяких очень качественных, посмотрела, какие они харизматичные, как они двигаются, как они себе подают, как они поют, самое главное. Это уже такой прогрессивный коллектив. Они очень маленькие, но очень талантливые. И мы буквально за две репетиции сделали песню. Во-первых, это дебют сегодня презентация песни Christmas Time. И мы впервые выступали ну, вдвоем. Вдвоем я имею в виду, что коллектив и я. Вот. И я счастлива, правда, потому что они очень красивые. И дети ⁇ это всегда такая очень хорошая энергетика. И для тебя на сцене, и для зрителей. Я надеюсь, что они оценили. Я, я очень счастлива. Я безумно рада, что я с ними познакомилась, что мы так посотрудничали. Я думаю, что у нас там уже некоторые заготовочки есть. И мы порадуем еще всех и себя тоже. Господин Зураб, добрый вечер вам. Скажите, пожалуйста, почему все-таки вы выделили время и приехали сюда поддержать такой важный для детей фестиваль благотворительный? Для детей мы всегда находим время, так что это для нас очень такое серьезное дело. Мы всегда рады присутствовать на таких концертах и всегда рады подвиваться. Вместе с детьми. Скажите, пожалуйста, вот на ваше мнение такие проекты социальные, как сегодня, насколько они нуждаются в поддержке со стороны правительства Украины? Обязательно, обязательно нужна поддержка. Не то, что не только правительство а от всех это требует поддержки. Так что мы всегда рады поддерживать такие проекты. Как вы поддерживаете лично? Своим присутствием материально. Да, да. Материально. ну что в наших компетенциях мы поддерживаем, мы присутствуем, всегда находим подарки для детей. Так что вот, чем можем, вот так. Насколько и вот. серьезно к подобным проектам относятся в Грузии? Вот мне интересно, как все-таки там ситуация обстоит именно с детьми-сиротами, с помощью этим детям. Там выделяют а, огромные средства для таких детей. И в первую очередь внимание. Так что у нас с этим очень серьезно. Даша, здравствуйте! Совсем недавно вы начали свой путь на большой сцене расскажите, какие планы у вас на ближайшее будущее? Ну, в принципе, я считаю, что то, что со мной произошло, это нужно считать каким-то стартом определенным. Вот, поэтому у меня очень много творческих планов. Я не собираюсь останавливаться. Я думаю, что если очень много работать, стараться, потом в итоге может что-то получиться. Есть много всяких, я бы сказала, чертежей. Вот, поэтому я не люблю говорить о вещах, которые только планируются. Я лучше расскажу, когда уже будет постфактум. Сегодня выступала очень много деток можете сказать что у кого-то будет действительно будущее артистичное именно вот посмотреть на ребенка сказать вот артист настоящий уже сложившийся знаете, я не могу вот так вот посмотрев на ребенка сказать наверняка, потому что я считаю, что мы результат того, сколько мы работаем и как мы думаем. Поэтому если ребенок при помощи, конечно же, наверное, своих родителей в чем-то, ну, помощи и поддержки будет развиваться, работать и, знаете, растить то зерно, которое в нем посажено, то все возможно и все получится. Вот, главное, что сейчас они наверняка делают это с любовью и со стопроцентной отдачей. И мне кажется, если оставить вот это детское отношение, к тому, что ты делаешь. Вот это, знаете, детское рвение какое-то к э, делу, которое тебе нравится, то все обязательно получится. А перед кем приятнее выступать? Ну, честно так говоря, откровенно, Нет, я очень люблю детей. Я безумно люблю детей, потому что считаю, что в принципе у детей не может быть ничего негативного. Это, знаете, это как комочки искренности и открытости. Вот. Но, но петь мне просто нравится. Петь и мне нравится дарить что-то людям и какой-то смысл вкладывать в песни. Вот. Дети, взрослые, Я просто люблю петь. Вот и все. Иван Михайлович, здравствуйте. Добрый. Насколько мне известно, живете в Украине, вы третий год, и уж точно можете говорить о том, насколько нуждаются в поддержке подобные социальные проекты. Я к святу детячих у меня всегда было такое убеждение, что государство правительство и мы взрослые должны всегда поддерживать и продвигать такие мероприятия в котором активно участвуют дети. это очень важно для их утверждения поскольку мы знаем хорошо как дети как сильно дети хотят самоутверждаться с самых малых лет вот вы сегодня видели выступление детей, у которых мечта это выступать на сцене, петь, танцевать. Скажите, кого-то отдельно можете выделить? Увидите, увидели ли вы среди детей будущих звезд, например, украинской эстрады? Вы знаете, честно вам скажу, что все дети мне понравились. Все, которые выступали, очень сильно мне понравилось. Очень трудно выделить кого-то, но я уверен в том, что среди них, вот среди этих молодых артистов, которых мы сегодня слышали еще услышим и увидим во второй части этого концерта, есть много звезд, будущих звезд украинской эстрады, украинской музыки. Я думаю, они смогут стать известными, знаменитыми не только в Украине, но и за ее пределами. Но учитывая еще и то, что представитель... совсем недавно представительство Украины выиграла конкурс Евровидения, а в прошлом году как раз в детском конкурсе Евровидения тоже победила молодая девочка из Украины, Петрик, да, да, да. да, и вот совсем недавно здесь в Украине, как полагается по традиции, прошел фестиваль, этот конкурс детского Евровидения, в котором участвовали, участвовал и парень молодой из, из Молдавии, вот поэтому мы, я, я всегда рад принимать участие в таких мероприятиях, когда все такие счастливые и веселые вокруг. Скажи, будь ласка, вот ты только почала себе такой волочестный творческий шлях, Почему знайшла час прийти на социальный проект свято дитячих мрей? Стараюсь поддерживать такие мероприятия, потому что деткам, которые здесь некоторые присутствуют, им на самом деле сложно в жизни. И поэтому, когда ну, приятно сделать какой-то сюрприз, какой-то праздник. И очень приятно, что люди есть, которые организовывают это. Uh, поэтому, ну, конечно, поддержу с удовольствием. Дуже мало коллег украинских селебритис, они поддерживают подобные проекты. И как ты считаешь, если ты станешь очень-очень известной, ты будешь все-таки находить час для того, чтобы определять свою увагу детям, детям нужденным? Попытаюсь, конечно же, всегда найти в своем графике время и обязательно выступить для деток. Вот, вот в таком вот в таком формате. Знаю, что в прошлом году вы, а, участница, победительница проекта «Святую дочь подарили поездку в Италию. А в этом году какой подарок приготовили? В этом году мы подарили поездку в Чехию. Э, тоже победительница. Это была леди Кобл. Он прекрасный голос, молодой, талантливый человечек. Как часто вы принимаете участие в таких акциях и такие подарки дарите детям? Ну, по мере нашей возможности. Во всяком случае, этот конкурс мы поддержим уже второй год. А еще какие-то благотворительные акции посещаете и принимаете участие? Вы знаете, небольшого уровня, скажем так, на местном уровне в небольших городах, да. То есть очень часто мы выступаем или спонсором, или даем небольшие подарки. Допустим, в городе Николаеве есть один детский дом, в котором действительно учатся прекрасные талантливые дети. А какие у вас были детские мечты? Съесть много пирожного. По-моему, мне это удалось. У меня было большое желание путешествовать и быть путешественником. Вот эту мечту я свою сбыл. Шановні друзі, я дуже сподіваюся на те, що ви також не залишитеся байдужими. Мрійте, творіть і обов'язково любіть. Присоединяйтесь к нам, приймайте участь в исполненні бажань дітей нашої країни. До скорих зустрічей!